красиво. Пылесос ездит, стиральная машина и так далее. Это если один менеджер, конечно, все это выиграет, да, то это так, это в разных домах будет. Но представляете, сколько у нас счастливых будет менеджеров, каждый из которых получит по этому подарку. Но у нас есть еще один подарок, мы приготовили. Я прошу сейчас вывести этот подарок на сцену. Я хочу его презентовать отдельно. Мы по итогам, смотрите, 13, 14, 15 каталог. То, что вам нужно делать сейчас, это нужно сфокусироваться на личном рекрутировании. Менеджеры, неважно, с отрывом или без отрыва, личное рекрутирование, выполнить условия, и тогда вы примете участие в розыгрыше еще одного ценного приза. Видите его как, ну давайте я помогу тоже, аккуратнее, не сломайте, давайте, поехали. Все, там такое для вас приготовили. Там внутри сидит Олег Винник. Я чувствую себя Дэвидом Копперфильдом. Я буду срывать так. Можно еще левее, еще сюда, в центр. Все идеально было прямо. Такой момент. Давайте. Олег просил в центр поставить. Он говорит, я выйду, сверкающий пиджак, сразу все. И акция рекрутинговая. Ужин с Олегом Винником. Шутка, да. Так что у нас есть еще один супер подарок, потому что, ну, смотрите, все это круто, конечно, все эти подарки, робот-пылесос и так далее, но мы решили сделать еще один главный подарок, он будет один, он будет супер крутой. Ради этого, смотрите, все это надо делать не чтобы вот получить посудомоечную машину, рекрутировать надо, чтобы у вас завтра будущее ваше было такое, которое вы хотите, чтобы вы решение приняли и это решение притворяли в жизнь, шли к успеху. Но мы решили вас еще немножко поддержать, добавить энергии. И все менеджеры, все старшие менеджеры и выше, все, кто выполнят, 9% и выше, старшие менеджеры, все, кто выполнят условия в рамках этого конкурса, примут участие в розыгрыше. Готовы? Да. Давайте на счет 3. 1, 2, 3. Квартира в Киеве!